Робити це треба дуже швидко, бо тісто швидко забирає борошно та злипається. І трошки так розтягуємо. Наша паста порізана і тепер її треба залишити на дощечці і підсохнути десь хвилин на 10. Найшвидший спосіб зварити пасту це закип'ятити воду в чайнику. Так ми і зробимо. Воду треба добряче підсолити. Паста візьме зовсім небагато солі і не буде недосоленою. Варити ми її будемо усього лише 3 хвилини. Дуже швидко, і вона буде дуже смачною і дуже ніжною. Та одразу перемішуємо, щоб вона не злиплася. Як тільки вода закипить, ми зменшимо вогонь та зачекаємо 3 хвилинки і паста буде готова. Наша паста готова. Після того, як ми її відварили, ми відкидаємо її на доршлаг, але залишаємо зовсім трошки водички, щоб паста не була сухою. Після цього приправляємо її оливковою олією. Свіжа паста, до того ще й зроблена своїми власними руками, це чудовий гарнир до будь-якої страви. Тобто подавати її можна геть з усім. Сьогодні ми будемо її їсти з помідорками черрі та бринзою. Свіжа паста з тонким ароматом оливкової олії. Насолоджуйтесь смачненько! Для пасти на дві персони нам знадобиться 2,5 склянки борошна, 1 яйце, 3-4 столові ложки оливкової олії та трошки подрібненого шпинату. Виявляється, що каву можна не лише пити, а й створювати нею справжні шедеври. Якщо ви любите малювати та пити каву, ці два поняття можна поєднати. А як саме? Дізнаємося прямо зараз. А допоможе нам цьому наша наступна гостя. Знайомтесь, художник, ілюстратор Додоревич Інга. Здравствуйте, Вікторія. Мої вітання, пані Інго. Тож розкажіть, як ми будемо що поєднувати та з чого власне починати. Я понимаю, что каждому человеку в жизни приходилось рисовать. Он рисовал гуашью, акварелью, иногда даже маслом. И я понимаю, что иногда это скучно. И недавно, где-то в прошлые пять лет, очень популярным стало рисование кофе. Mm -hmm. Я освоила эту технику и теперь хочу поделиться с вами. Тоже будем и кавы, так? Да, конечно. Вот у меня есть ваши работы. Давайте сразу покажем зрителям, как это выглядит, чтобы они поняли, что що... это такое. Я вижу, что малюнки, они в принципе одинаковые, то есть изображены две девчонки, но техника может быть, вид Смотрите, тут у нас рисование поэтапное, то есть, к примеру, если вторая, то есть получается первая картинка, это уже окончательный финальный результат, она прошла через определенный ряд этапов и. Все у так? Да, да, вот это, которая более насыщена, и первая это буквально прорисовка в два этапа, и тоже я вас научу, как это все делать. Интересно. Угу. вот да. тут еще у нас есть башни. Да, это эффект Можно побывать в Париже и даже долго. ощутить это на вкус, я думаю, потому что а, кофе очень ароматный, и если угу. вы нарисуете, собственно, потом будете хранить очень долго, аромат кофе также сохранится. Угу. То есть, я так понимаю, действительно, запах очень приятный. Да. Так, ну, с чего мы будем начинать и еще малюем? Все. А, я хочу вас научить. Давайте попробуем с портрета. Это довольно-таки простая техника, uh -huh. но ну, я надеюсь, я взяла не сильно сложный рисунок, поэтому сегодня мы будем рисовать девушку в несколько этапов. Uh -huh. Смотрите, что нам нужно? Ось такая девчина у нас, так? Да. она э, намалевана спочатку оливцем. Uh -huh. Ну, я очень хорошо гарно малю, это правда. <свят> я вам я помогу. <свят> дуже дякую. То так. есть, uh -huh. э, что вам нужно, как, собственно, любому начинающему uh -huh. художнику, может, даже не начинающему, вам нужно... Взять лист бумаги. Желательно, если мы рисуем кофе, мы берем шероховатую акварельную бумагу. Но так как не всегда есть возможность ее достать, поэтому тут у нас обычный формат А4, обычная бумага, на которой мы распечатываем, рисуем, пишем все что угодно. Мы берем карандаш, прорисовываем изначально в набросок, делаем то, что мы хотим нарисовать. Также потом мы берем кофе. Вот у нас есть кофе. Секрет у Ками. Кому можно брать? Вот я кучу, я кучу специально лучше берите растворимый, uh -huh. потому что если мы берем, мы можем взять, к примеру, и заварной, но там какая проблема? Это небольшие частички кофе, которые остаются и которые ну, никуда от них не деться. Или же вы берете и измельчаете ее до консистенции порошка. или мы берем просто обычный заварной кофе, какой вам нравится, в любого аромата uh -huh. и собственно творим. Uh -huh. Вот. Потом мы берем две чашечки с водой. Первую мы добавляем кофе, это где-то вот на одну чашку мы добавляем половину воды и О, разбавляем я, ее кофе. Я вижу, да. что половина тут больше воды, так, неже у другие. Да, Реально. конечно. В первую мы добавляем абсолютно маленькое количество воды ага. и разбавляем кофе до консистенции сметаны. Угу. Или кефира, не знаю, двухпроцентного. Кому як подобаетесь. Да, да. То есть, если мы хотим рисунок, чтобы он был более размытый, как, к примеру, вот эта вот первая девушка, мы берем небольшую консистенцию и... То есть, мы не трогаем ту часть, которая состоит из сметаны. Если мы хотим более насыщенный рисунок, мы уже добавляем красок и делаем густую. Густую воду, да. Так что давайте начинаем. Так, давайте. Немножко добавляем кофе. За мы робом больше. Это, это более жидкое. А, наш да, да. Если, к примеру, вам тяжело и вы боитесь испортить рисунок, мы берем еще третий стаканчик и добавляем обычную, обычную воду. Так, давайте я отдам вам кисточку. Так, две давай. кисточки. Смотрите, когда вы берете начинаете рисовать, вы берете более толстую кисточку, uh -huh. к примеру, вот такую, да, или вот у вас. А сейчас, так? Да, uh -huh. я люблю синтетические, поэтому я использую их. Кто-то любит белку натуральную, пожалуйста, просто белки в основном у меня лезут, uh -huh. поэтому я за синтетику. Uh -huh. И мы берем, конечно же, так, у вас есть вторая, это тоненькая, uh -huh. да, я думаю, вам она подойдет. Вот uh -huh. я беру тоже еще одну тоненькую кисточку. Uh -huh. если... Uh -huh. Да, если вы хотите взять, то есть прописать абсо... ну маленькие детали вплоть, к примеру, вот глаза, я думаю, да, тут понадобится. А тогда мы берем еще меньше. Uh -huh. так. Ага, вот так, да. Вот такие у нас. Так что, ну, ну, что смотрите, угу, так, сначала мы разбавляем, день. и тут мы видим сметану. Угу. Почти сметану. Давайте добавим еще кофе. То Тобто тут мы каву на жалкуем, а так? Нет, нет, абсолютно. Угу. Тем более это растворимый кофе. Вы можете добавить сколько угодно. Вам не нужно заваривать его и угу. ждать 20 минут, пока он настоится на комфорте. Так что да, вот тут у меня уже густая жидкость. Uh -huh. Давайте даже еще немножко добавим, uh -huh. потому что я люблю насыщенные картины. Я думаю, каждый человек в своей жизни захочет какую-то насыщенную картину. Можно начинать, понятное дело, с какой-то э, акварельки, да? Uh -huh. Акварельки кофе, Давайте, если можно так покажем, сказать. будет видно, иначе оператор нам допоможет. Такая густая у нас вышла консистенция. Весь так. То есть практически сметана. Uh -huh. И вторая. Больше редко, так? Да, как обычно заварной кофе, который мы пьем каждый день, не знаю, через день кому как удобно. Так, так. Ина, вот сразу попрежде, я не дуже гарно малюю, и еще сейчас в детстве, але буду учиться, козьите. Хорошо. Смотрите, изначально что вам нужно? У вас есть две технологии, как мы начинаем рисовать, рису... угу. рисовать рисунок? Да? Угу. Как мы начинаем рисовать? Кто-то боится, к примеру, испортить и боится начинать рисовать по белому, тогда мы просто затушевываем фон, или же мы берем обычную воду. Добавляем, раз, растушевываем вот эту первую консистенцию, uh -huh. менее жидкую, вернее, более жидкую, просто разво да. разводим. Да. С чего мы фон. начинаем? Мы начинаем с фона, uh -huh. потому что далее, когда мы будем прорисовывать детали, мы можем оставить какой-то белый пробел и для финального рисунка это будет не очень хорошо. Uh -huh. И мы начинаем с фона. Это первый этап, через который должны пройти все. Uh -huh. То есть саму девчину мы, не, не да, мы, мы пока ее не трогаем. Uh -huh. Ну и опять же, смотрите, у каждого человека своя техника. Даже если человек не умеет рисовать, uh -huh. знаете, это заложено природой. Uh -huh. Ну, я сподеваюсь еще в момента, что закладано природой. Я думаю, у вас получится. Сейчас Честно буду стараться. Тем более я тут рядышком с вами, я вам в любом случае помогу. Uh -huh. Ну, и вы сказали, что если что-то не так, можно сказать, что это властный стиль, так? Да. <laughs> и это поможет выйти из ситуации. Кстати, довольно-таки забавная история, как все начиналось, почему люди угу. начали рисовать кофе. Это произошло в 2004 году, и все началось в Миннесоте. В одном из кафе двое, двое художников решили провести что типа выставки своих картин mm -hmm. и что привлечь внимание, они как раз пили кофе в это время и кофе им очень понравился. И чтобы привлечь внимание, они, по-моему, даже одновременно они осенило, что стоит такие, э, стоит -таки заняться, вернее, использовать кофе в этой кофейне, так как они хотели взять это все там и начать рисовать собственно кофе. Они разработали технику, вот, которую я вам сейчас рассказываю, и вот. По-моему, было нарисовано 30 картин uh -huh. э, и продано по 40 долларов каждый. Конечно, для 2004 года это не особо большие деньги, но факт остается фактом. И после этого бум, буквально бум популярности кофе охватил весь мир. Это все распространялось на Индию, Таиланд э, и, как мы видим, Европу, Украину. Uh -huh. Но до нас это не шло, да? Да, да, конечно. У нас это стало популярным буквально 5 лет назад. Вот в последний год это активно развивается, проводятся мастер-классы. Uh -huh. э, и получается довольно-таки интересная вещь. Итак, первый этап, да, покажите всем. Ну, я так, Я закончила. подавите вы? Я, Так. Хорошо. То есть вы не зарисовываете иногда вот белые пробелы. Пусть будет так. Оставляем. Я думаю, что-то из этого будет неплохое. У меня, кстати, подобный стиль вот он. Если вот так вот. Если вы хотите сделать еще гус более густой цвет вам нужна вторая прописка, но перед этим все должно высохнуть, поэтому давайте пока перейдем к девушке. Давай. давай. Тут мы опять же берем э, менее густую жидкость угу. и проходимся, я думаю, по волосам. Угу. Волосы сейчас. Да. То есть не бойтесь творить, это не сложно, это всегда можно исправить. И знаете, это как с акварелью, если вы что-то испортите, вы всегда разбавите водой и все исчезнет, или как с гуашью, если вам что-то не понравится, вы всегда зарисуете белым или перекроете каким-то другим цветом. собственно, тут то же самое. вы просто разбавите воды, добавите побольше, или же опять наведете более густым слоем кофе, и все будет нормально. и опять же не бояться, понятное дело, что ничего не нужно, потому что ну живем-то мы один раз. ну так. и Но... всегда можно перерисовать. ну каву я щедро молил а, кстати, что забавно, после того, как вы нарисуете, если это будет густой, насыщенный оттенок, у вас картинка станет глянцевой. Ух ты! Угу. Так что вы можете ее повесить и потом наслаждаться глянцевостью и собственно вдыхать аромат кофе, угу. если он у вас закончится в доме. Так. Ну все. Мне сдаются мои волосы. Волосы? Так, да, давайте. Давайте покажем. Уже, уже с волосами. С волосами наши. Конечно, девчим. старайтесь, когда вы рисуете, старайтесь, чтобы ничего не потекло, то есть чтобы высыхала ваша картинка. Угу. Так. Замечательно. Хорошо. Хорошо. Теперь переходим к телу. Угу. Все еще Мы? берем разбавленный кофе. Все еще, да, э да, разбавленный все еще кофе. пока разбавленный Разбавленным угу. кофе пользуемся, потому что нам нужен фон. Нам нужен фон, нам нужна основа. Это опять же как при прописке тем же маслом. Прежде чем получится у вас какая-то хорошая картинка, вы сделаете фон. Вот, к примеру, когда я пишу маслом. У меня слоя три где-то уходит. И я понимаю, что это очень долго. Иногда бывают и психи, и истерики, и мысли о том, что я не умею рисовать. Ну. Но через, не знаю, недели две, когда все, я прошла через все этапы, получается очень красивая картинка. То же самое и с кофе. Ну, конечно, вы им не нужно будет ждать две недели. Так, ну все, у меня уже майже все в кафе. Хорошо. У вас в кофе, я думаю, что вам даже не нужна какая-то глубокая потом прописка. Мне нравится очень хорошо вас меня хвалить. Да. И остается лицо, берем все еще разбавленную кофе, часть кофе и проходимся по лицу. Просто Либо все, все выше заформовано? Да, да, только мы берем, делаем его более светлым, чем остальные участки. Угу. Так, давайте. Угу. Отлично. Давайте покажем, что получилось. Угу. Ну не видите, сейчас плохо видно, что там вышло. Подождем немного. Так, так потребно ему якось просохнуть, что мы уже будем продолжать это дальше. <связано> Смотрите, когда вы рисуете очень кофе очень быстро высыхает, как собственно и вся вода. То есть <связано> когда <связано> вы дорисовываете определенный участок э картинки, другой участок уже высох. И <связано> поэтому ждать чего-то вам не нужно. Ну вы можете, конечно, пойти за печеньем или еще за <связано> портят <запортить связано> кофе именно для себя, но в принципе можно уже ничего не бояться. Итак, теперь мы берем густую. <связано> Берем кофе из густого. стаканчика. как мы змиием, а че малюем все тем же. Все тем же, да. да. То есть маленький нам понадобится для прорисовывания всех деталей. А, опять же, помните, когда вы рисуете фон, у вас всегда есть светлая и темная сторона для mm -hmm. создания объема. То же самое здесь. К примеру, для себя вы должны решить, где будет ваша светлая и темная сторона. Я предлагаю сделать ее за спиной девушки. Я сгодна. Хорошо. Итак, тогда вы проводите вас и получается у вас есть и темные кусочки, и по ним же вы просто наводите более густым кофе. Пензликом мы в одну только сторону кстати, проводим? Кстати, Ты как можешь... хотите, Вот, ага. опять же, это все зависит от той техники, которая вам нравится. У меня есть подруга, которая тоже рисует кофе, и у нее, знаете, получается такая своеобразная абстракция, но мне она нравится. Она абсолютно не похожа на мой стиль, но люди ее ценят, и, собственно, когда она заканчивает свой рисунок, люди понимают, что там нарисовано, ага. это очень важно. А мне кажется, это как-то на тип характера, зависит от него. Кстати, вполне возможно. Такая себе психология трошка. Да, и так как у меня сестра психолог, она mm -hmm. много чего знает, и она говорит, что рисование само по себе очень успокаивает человека. Так что если у вас выдался какой-то сложный день или какая-то проблема вас беспокоит, mm -hmm. возьмите кофе хотя бы, если у вас нет красок, и приступите к работе. Я думаю, во-первых, это отвлечет вас от каких-то плохих мыслей. Так, вот и... тут мы так уже замалевали, а, так? Да, да, а -а -а. да. Но опять же, смотрите, что это было неравномерно. Знаете, как тень, которая uh -huh. вот так вот пролетает. Uh -huh. Добро, да, разумно. Да? Да. Где-то у вас есть развод, добавляйте, берите не только густое кофе, uh -huh. а добавляйте еще вот, вот это разбавленное. Мешайте, экспериментируйте, и в итоге вы найдете какой-то свой стиль. Uh -huh. Uh -huh. Ну, я бы так. <laughs> так, хорошо, смотрите. Да, и вот тут еще закончите. Uh -huh. Это так. знаете, когда я ходила в за студию, у нас был один учитель, и мы рисовали одни и те же задания. Получается, на тюрьму или что, типа такого. Одного были... раза на одно это же самое? Э, нет, ну как бы каждый, там сколько у нас было, где-то около 10 человек, нам давали одно задание, мы сидели несколько часов, и это все рисовали. И у -у -у. получалась очень забавная картина. Люди были разного возраста, раз... разного уровня, но ни у кого не было одинакового рисунка, потому что каждый видел по-своему, даже цвета они всегда совпадали. Это хм. Да, так что получается в итоге, что каждый видит мир по-своему. И говорить как правильно, как неправильно, конечно, не всегда корректно. Так, как, что у вас получилось? Давите. Угу. Я предлагаю немножко вот это еще продлить. Угу. Добро. И разбавить, опять же, если вам кажется, что у вас слишком густая, густой какой-то элемент картинки, вы можете разбавить водой. Но это на начальных этапах. Далее, я думаю, вода вам уже даже не понадобится. Угу. Дальше мы будем опромалевывать эту саму картинку. Да. Так я... То есть все, у меня вот этот этап уже закончен. Угу. Так, у меня... меня угу. видите, давайте. Так? Посмотрите, что мы тут намульивали. Так, тут мы видим, мы уже видим постепенно, как цвет переходит из одного в другой. Мы четко прочерчиваем какие-то темные пятна, тени затемняем, и сейчас мы переходим постепенно к девушке. Угу. Так, далее, давайте начнем такие с волос. Опять же, так как она у нас светленькая, волосы пусть они будут темные. Угу. Берем э, густое, да, густое да. кофе и рисуем. Просто пока проходим по контуру угу. локонов вымалевываем. Да, так я разумею. Uh -huh. То есть вы как проводите, так как у вас толстая кисточка, вам хватит и даже не нужно будет как-то вырисовывать. Вы просто проводите по линии роста волос. Угу. Угу. Хорошо. Делать так, чтобы это было все плавненько и смотрите, иногда оставляйте белые прожилки знаете это как свет который падает и переливается mm -hmm. да хорошо так далее ты так приемно ну, ты кого-то бы mm -hmm. знаете конечно есть теория что человека нужно всегда хвалить и тогда он будет стремиться совершенствоваться но я вас хвалю потому что действительно хорошо получается yeah. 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 так ну, у нас такая вона будет мулатка. Давайте, все-таки кофе. Ну так. А что это вот самой истории кавы? Может, вы знаете какие-то интересные истории про ее выникновение? Тут взялась? Знаю. Когда, опять же, я студировала теорию, я и прочитала и о создании кофе. Угу. Так вот, та история, которую мы знали, да, что это все появилось в 16 веке, на самом деле все это неправда. И э, что произошло? Это было 9 век до нашей эры, и проходило все это в Эфиопии. Тогда была группа монахов, которые выгуливали кост. И вот однажды они увидели коз, которые возвращались с пастбища довольно-таки активненькие, не, не хотящие не спать, не куда-то идти. И они просидели за козами и увидели какое-то непонятное растение, которое ели эти козы. Угу. Они думают, нужно попробовать и нам посмотреть, что это за заряд энергии. Они попробовали и поняли, что это довольно-таки горько, и горькие ягоды, и им не понравились. И они от расстройства бросили их в огонь. После того, как эти ягоды попали в огонь, а в огонь э, они начали распространять очень вкусный аромат, который мы знаем сегодня, это аромат кофе. Uh -huh. Тогда монахи начали заваривать их и, собственно, поняли, что, и, что приносит козам бодрость и что поможет им. А, далее... Я выпачкаюсь, а uh -huh. по ней... Ну, Подождите, пожалуйста, я к выходит, и у нас на разе завершается десь 5 хаулин, нам будет потребно... Нужно... Давайте ускориться, да. Так, ускоритесь. А, еще... Хорошо, давайте покажем нашим зрителям, что uh -huh. выходит. Дальше я покажу экспресс. Экспресс-курс. Рисование, <с да. Ну, а, взагали, скільки часу потребно, чтобы намалевать такую картину? я думаю, минут 20, где-то так. 20. Зависит, опять же, от самого человека, от насколько он медлителен. Но где-то от 20 минут до часу. Давайте все-таки мы нарисуем быстро, мы будем считать себя очень активными людьми, способными на многое. На многое. Теперь облычет, так мы намалюем? Давайте берем сначала не лицо, мы начнем с шеи. Аккуратно ее прорисуем. Угу. Плечи. То есть там, где у обычного человека тени, угу. мы наводим более темный кофе. Опять же, не боясь ничего испортить. Видите, девушка тут у нас в платье. Главное это заметить. Вот она. Угу. Пусть она будет более темного оттенка. Вот, возвращаясь к истории создания кофе. Так, так, так. Потом кофе переместилось из Эфиопии к туркам. И во время турецкого заво завоевания Европы оно оказалось в Вене, это уже был 17 век. И когда турки бежали из Вены после освобождения ее, они оставили мешки с кофе. Европейцы к тому времени не знали, что это такое. И они заварили, попробовали. И, собственно, mm -hmm. тогда было открыто, открыто первое кафе венский дом кофе. Вот так вот он назывался. И с тех пор кофе, кофе знают теперь по всему миру. Вот такая вот история создания кофе. Я ее не знала, и знаете, началось все с козы. Скос. Если бы не они. Угу. Так, хорошо. Так. Смотрите, разбавляйте более водой. Угу. Так, завершается еще меньше часа. Давай. Я больше до домалевываю. Вот еще показаться все-таки нашим телоглядачам. что у нас выйдет в конце. Потом мы плавненько смотрите, после того как мы прорисуем тело, угу. мы переходим к лицу. Угу. Так уж наводим контур, я так разумею. Да. Угу. Контуры, тени лица. Уси, так, и очи, угу. и. Uh -huh. Помните, что там, где глаза, у нас будут более темные участки кожи. Uh -huh. глаза, тени под глазами, над глазами. Так. У меня еще у uh -huh. Так. У меня, у меня глаза. Uh -huh. Uh -huh. Так. Ну, мы майже завершили уже наш малюнок. У меня такая Анжелина Джоли вышла. Троху... Ру румян еще еду, да. Да? да? У меня вышла вот Аманда Сейфрид. <laughs> То есть акцент был сделан на глазах. Так. Ну, ось, как ось так. Давайте покажем, Давайте. что вышло. Как нужно, как это должно выглядеть. Так, и как это выглядит в мене. Опять же, не забывайте, что это разные технологии. Поэтому не заговори, что у кого-то получается лучше, у кого-то хуже. Так видит человек. Вот, надеюсь, видно нашим зрителям. Дякую вам, пані Інго, за участь, за цікаві розповіді, за такий екскурс в історію кави та малюнків кави. Спасибо Шановні телеглядачі, ми з вами на цьому прощаємося і зустрінемося вже на наступному тижні з іншими, не менш корисними та цікавими порадами. Та не забувайте, експериментуйте! Це дуже класно!